Ребята, привет! С новым вас днем! Ну что я могу сказать? Петербург опять заметает. Снегопад, метель. Это после вчерашнего солнца. 3 апреля. Друзья, всего вам доброго сегодня. Я вышла с собачкой перед работой. Не хочет к нам весна, не хочет. Холодно, ветер. Кузенька провожает меня. Ну все, мои хорошие, я пошла. Жди меня. Я сегодня недолго. Принесу тебе что-нибудь. Отвернулся. Ну, пока. Пока, мой хороший, пока. Пока, мой дружочек. Куда ты пошел? Ой, божечки. Все, пока. Пока, мой хороший. Пока. Ребята, у нас и зимой-то столько снега не было. А сегодня такой снегопад. Я иду. Бегу уже на работу. Ну что, ребятки дорогие, кофеек и заработку.